кто бы ни встретился нам на пути. Весело тем, кто мир познает, смелее котики вперед! Мяу! Котики вперед! Большой букет. Во что сегодня поиграем, Котя? Не знаю, заглянем в коробку. Смотри, игрушечный динозавр. Сгоняем к настоящим динозаврам. Да, в долину динозавров. Мяу-мяу, котики, вперед! Котя и Катя выскочили из волшебной коробки и отправились навстречу приключениям в долину динозавров. Любуясь великолепными цветами, они вдруг услышали чей-то плач. Эй, это же детеныш динозавра! Привет, ты чего? Сегодня день матери, а я не приготовил маме никакого подарка. Скоро она придет сюда на наш пикник. Твоя мама любит цветы? Обожает. На этой лужайке ей так нравится. Ей кажется, что она здесь как в большом букете. Тогда почему бы не подарить ей букет цветов? Она будет рада. Отлично! Желтых цветов нарвем. Смотри, Катя, правда красиво? Да, но что, если добавить еще цветов? Точно! Нарвем ком из синих! Твоей маме понравится! Ладно, нарвем! Но, по-моему, в этом букете не хватает красных цветов. Да! О, нет! Посмотрите на нашу лужайку! Что с ней стало? Моя мама ужасно расстроится. И про наш пикник можно забыть. Я знаю, мы вернем цветы на место. Видишь, все как было. О. О нет, это мама, скорее бежим! Мимо шел таинственный незнакомец. Что это у нас динозаврик плачет? Сегодня день матери, а у него не было подарка. Мы решили собрать букет на цветочной лужайке. Вы хорошо придумали. Где у нас цветочная лужайка? Да вот же. Здесь? Но я не вижу ни одного цветка. А их и нет. Мы все сорвали. Зачем вы это сделали? Ну, сперва букет был маленький. Но мы решили, что чем больше, тем лучше. Неужели? Вышло красиво, но лужайку опустело. Стойте! Я поняла! Может, большой пышный букет и лучше маленького? Но вот только цветочная лужайка без цветов – это грустно! Да! Если взять больше, чем нужно, то потом нечем будет любоваться! Спасибо, пап! Эй! Как вы догадались? Начнем сначала, Катя. Но в этот раз не будем рвать лишних цветов. Тогда и лужайка не пострадает, и у динозаврика будет хороший подарок для мамы. Теперь понятно! Летим обратно! Котя и Катя снова отправились в долину динозавров. Но в этот раз, собирая букет, они сорвали столько цветов, сколько нужно. Один, два, три! Прекрасно! Это мама идет! С днем матери! О, спасибо! Мам, мои новые друзья Котя и Катя! Очень приятно! И нам! У нас есть подарок! Давай, Катя, вручай! Мы собрали цветы! Совсем немного! Какая прелесть! На лужайке оставалось еще много цветов. Коте, Кате и динозаврику казалось, будто они находятся в большом красивом букете.